6 месяцев вылучилась через клеточное питание. Вот я 6 октября, когда встретилась с ним, мне было 82 килограмма, это в прошлом году, что будет громко будет. Вот. И понимаете, когда я принимала вот этот новый, когда я заказала, мне сказали клеточное питание, я, конечно, забила в Google, вы тоже можете забить, и там я поняла, хоть я не врач, но как повар я поняла, что мы состоим из клеток, и чистя нашей клетки идет исцеление. Я поняла, что это мое, я сразу заказала, буквально за 15 дней я побежала. Сейчас меня никто не может догнать. В то время я стала ходить нормально, руку поднимать, я обувь не могла одевать, да. Это первый мой результат, я обрадовалась, я стала, понимаете, ходить, я в грибнице 2 года не собирала, и стала бегать, собирать грибы целыми днями. И 180 литров я грибов закрыла в прошлом году. И понимаете, когда я начала за 3 месяца у меня было от бывшей нашей бебиковски, это было LF8, да, и XLR. Но я сразу ее не могла заказать, потому что я первый заказала LF8, она пришла за 1,5 месяца, она долго шла тогда, вот. И второй я заказала со 2-го раза. Когда я получила этот продукт, я ее ждала, понимаете, как вы понимаете, как я ее ждала, вот как исцеление, да. 6 октября, когда я получила, я ей говорила, я буду пить, и я буду ждать второе. Она мне сказала, нет, продолжайте пить. И буквально за 15 дней я побежала, 2-й месяц у меня был XL, за 3 месяца минус 6 килограмм было. Потом появились вот эти наши хорошие Success Сибирия, и у меня было кашель аллергический, который мне многие годы мучили. Чтобы вот этот кашель не было, у меня всегда с собой было вот это леденцы, которые в аптеках продают. И у меня была изжога желудка, у меня давление всегда было, у меня как аллергический кашель, еще изжога желудка, я всегда носила с собой мизин, форте, всякие вот эти лекарства. Но когда вот эти лекарства появились, я заказала гидровитин, диковитин, инулин и витабрин. 3 продукта, когда я заказала, я начала принимать. Буквально, вот я вам всем рекомендую, вот этот гидровитин, за неделю у меня ушли кашли. Я не могла, вот здесь вот собрание, девочки помнят, я приходила всегда кашля, мне давали таблетки, воду пила, выходила, я не могла. Я не могла в обществе находиться. Я на всякие запахи, на бензин, на солярку, на одеколон, на все запахи у меня горло болело, и я вот это, видимо, глотала вот эти, леденцы, от этого я стала поправляться, стала отекать. И понимаешь, сразу у меня ушли отеки. Вот, многие говорят, не может быть там вот этот розыгрыш, да, потому что было больше отеков. 82 килограмма, в данный момент у меня 69 килограмм, минус 13 килограмм. И понимаете, вот кашли у меня ушли, идет омоложение организма, да, вот. Вот, у меня еще, благодаря диковитину R и вот этому гидровитину, я всем рекомендую, у меня зрение из старческой плюс 3 было. Первый месяц, когда я пошла мерить, было 1,5 плюс, потом 2-й месяц 0,75. В данный момент я все читаю и везде читаю, без очков, и плюс ко всему этому я иголку с ниткой уже самостоятельно сама вожу. Молодец. У моего мужа тоже диковитин R и гидровитин дает зрению плюс. Почему я хочу сказать про мужа, ему 67 лет, он всю жизнь носил минус 5,5 очки, у моих детей все минусовые. Когда мы пробовали детей лечить, мне говорили, что это наследственный от папы, да, вот сейчас папа получил у нас результат, через месяц у него 5,5 было, через месяц, почему мерила, я его водила каждый месяц, через месяц у него было 4,5, еще через месяц 3, в данный момент у него минус 3. Вот. На этом пока остановился, и он вот эту всю продукту пропивает, ему 67 лет, у него было давление нормализовалось, сейчас у него, как у космонавта, 120 на 80, и минус 7 килограмм у него, хотя он, вот мы когда кушаем, мы убираем клеточное питание, что убираем сахар и дрожжевой хлеб, он это ест, все равно у него минус 7 килограмм. Вот. Поэтому я всем рекомендую, если я буду рассказывать, еще очень много результатов. Артроз колен. А там результат есть, потом зверемство. Вот и этот, как его. Еще я хочу сказать, у меня было в крови, я работала поваром, мы все пробуем же на язык, сырое мясо, все. У меня было стафилококк в крови.
И вот это стафилококк в крови у меня ушло от этих продуктов. Я сейчас дальше пью, что я хочу от омеги сказать. Да, омега это фурор. Я ее 3 месяца кушала, вот, понимаете, у меня вот лицо все очистилось. У меня желтуху я болела в детстве, и желчь убрали. Все лицо Yok, Брюнстанс, держите одно. Понимаете, вот у меня все пятна, а это у меня... Нет, у меня желчь убрали, поэтому... Нет, ну Есть, неправильно есть. говорят. Вот, есть, говорят, да, постепенно. И вот понимаете, вот омега, я ее и на лицо мазала, и кушала тогда. У меня, я вот, конечно, в Самару ездила, и сейчас в Алмату собираюсь, поэтому волосы покрасила, а то у меня идет потемнение волос. Покажите, есть видно, покажите, Видно, да? черный Да. волос. Я всего не только покрасила. Понимаете? Потому что надо на Готовность на бал. вот. И еще омоложение, что я в детстве была кудрявая. В 81 году, когда дочку родила, они у меня исчезли. Сейчас вот опять кудри такие, сестра спрашивает, ты что, химию делала? Я говорю, нет, как в детстве снова идет. Это идет омоложение организма. Всем рекомендую. Но я еще могу... Нет, вы еще скажите, многие же говорят, ой, вы там настраиваете, утрагайтас. У нее еще результат есть у собаки. У меня еще партнер, я еще хочу партнер, у меня Тараза, да, вот только кедровитин она пользовалась. Ее мучила долгие годы гайморит. Гайморит. Бізде мына жерде интернетте неше түрлі адамдар отыр. Мучила ее, да, и благодаря вот этому вот кедровитину, ей 50 лет, она избавилась от гайморита. Вот понимаете, она вообще больше ничего не принимала. И вот, кто гайморит болел, знает, что постоянно головные боли. И еще у меня результат, моя партнерша, она вообще принимает всю продукцию, она принимает всю нашу продукцию, но когда я приехала к ней, у меня собака была, у меня есть видео там, для Дикавитин Р для Багиры. Вот у нее Багира, овчарка, заболела, вот она уколы делала, стриптоцит, все делала, и говорит, все, ничего не кушает, умирает. Я, говорит, вспомнила про Дикавитин Р, и одну капсулу, говорит, открыла, положила ей в рот, вот через 2 часа она побежала, я на 2-й день была, я вот снимала, правда, люди не любят же видео снимать, но она говорила, я снимала, что на 2-й день она бегала, и сейчас, говорит, в общем, это Дикавитин Р, она даже и коту своему давала, вот одна таблетка вот этого открыла, бросила, через 2 часа побежала. Вот такие результаты не только нам, и животным, и все дают. Супер, супер, вообще супер, классно. Выходите. Вот, я показываю видео. А вот видео посмотрите про собаку. Моя собачка сильно очень заболела. 3 недели она у меня почти не ела, не пила вообще. Ну, умирала собака. Я ее колола, вся позарина. 9 уколов сделала, ничего не помогает. Обратилась я в лечебницу, так как я живу от города далеко, мне сказали ее перевезти на обследование. Думаю, что делать? Одна надежда осталась на Декавитин, сама пропила шикарная продукция. Взяла и высыпала одну капсулу на бумажку и засыпала ей в рот. Через 2 часа, не поверите, моя собака ожила. И вот она сейчас лежит и грызет кость. Свет. Умирала. Плохо. А сегодня вот бодренько бегает и водичку пьет и все. Супер. Рекомендую. Вот такой вот продукт. Она не хочет снимать. Она голос. А покажи Омегу покажи. Омегу покажи. Посмотрите эксперимент, вот, который вы берете, Омегу. Айхерби. Нет, это Атони. Демонстрировать эффект от омега-3 препарата, который мы очень любим, скажем так, это атомовский продукт. Смотрите, вот какие. Нет, есть еще такое видео с Айхерби тоже. Сейчас я покажу. Этот самый продукт, Аляска омега-3. Смотрите, как разъедает. Что внутри происходит? А? Пили, да? Да, разъедается.
И в айхерби покажи, ну понятно, что она вон, она ж дырку делает, представьте вон. Ладно, не показывайте все. Наша и Ахер. Да. А вот сравнили айхерби и нашу. Хотел записать видео, сделать эксперимент нашей Омеги Success TV. А вот это Омега из компании iHeart. Сейчас делаю капсулу сюда и оставлю до завтра. Наша вот идет густая такая, видишь, кремообразная. Как крем идет, да? Да, Мгм. крем, да. Вот здесь я капсулу ртом взяла так, как свою. Обожгла себе инструмент. 3 дня не заживала. А, у них, да? От их не Омеги. Я-то не знала, что нельзя. Это я экспериментирую. Почему ты это запускаешь, что там все разлетает? Представляете? А вот сейчас посмотрите, что будет происходить. Это наша Это вот наша белая, видите? Белая. А вот айхер Жидкая. жидкая. Вы да, посмотрите, что произошло. Дырка. Представляете? И вот это вот люди пьют вот это все. надо. Вообще. Ага. Дальше по программе, что у вас? Этот, дегустация.